Ночью в полях под напевы метели дремлют, качаясь, березы и ели. Месяц меж тучек над полем сияет, бледная тень набегает и тает. Мнится мне ночью меж белых берез бродит в туманном сиянье мороз. Ночью в избе под напевы метели тихо разносится скрип колыбели. Месяца свет в темноте серебрится, в мерзлые стекла по лавкам струится. Мнится мне ночью меж сучьев берез смотрит в безмолвные избы мороз. Мертвое поле, дорога степная вьюга тебя заметает ночная. Спят твои села под песни метели, дремлет в снегу одинокие ели. Мнится мне ночью не степи кругом, бродит мороз на погосте глухом.